Друзья, часто в таких удачных видео, где много щуки, использую я там 1 или 2, или может быть 3, ну чаще вообще одну приманку. Я подобрал приманку под определенные условия, и именно условия определяют выбор приманки. На каждую рыбалку я вожу вон с собой там много разных воблеров, с разным заглублением, от волкеров до ратлинов. Но здесь вот такие глубины. Лучше всего здесь работал всегда Max Squad. Пока я не был знаком с Live X Revenge, видите, тоже хорошая приманка. Потому они сегодня у меня стоят на спиннинге. Но при этом есть у меня вот этот воблер, я сейчас еще достану, поскольку у него тоже подходящее заглубление. И цвет, который я в Max Squad потерял, арбузик, это Strike Pro 110 джампер. От разных производителей воблеры. Сегодня со мной 3 коробки. Поскольку мы вчера выезжали, не очень понимали, где еще будем рыбачить. Собирались на Днепр, но потом друзьям позвонил, там сильный ветер, решили ехать сюда. Потому приманок у меня с собой всегда вроде бы как на все случаи жизни. И если бы рыба вообще не ловилась, то я бы их чередовал. И мелькали бы в кадре только те приманки, которые заслуживали атаки, поклевки и так далее. Касательно нашего совместного цвета с компанией Рыбацкий рай, воблера Strike Pro будут появляться в таких цветах. В общем, практического применения этого цвета не было вообще никакого. Просто была мысль сделать наиболее динамичную расцветку при игре воблера. Как вы видите, горячо любимый мной кислотный расцвет воблера разбит на зоны. Некоторые из них смещены относительно друг друга. Кроме этого, вот этот черный цвет, он не светится в ультрафиолете. Все остальное кислотное тело воблера светится в ультрафиолете. Я, может, где-то сделаю отдельное видео и покажу, как это все красиво выглядит в воде, как это работает в ультрафиолете. В общем, вот такая расцветка дает максимально динамическую картинку в воде при игре воблера, причем нескольких вроде бы совсем отдельных объектов. Но это мы посмотрим чуть позже. Практика есть у Кирилла Симонова, сотрудника магазина Рыбацкий рай. Он участвовал там в соревнованиях Кубок Украины, Немиров. И вот, по-моему, в Инквизиторе 110 на такую расцветочку он очень хорошо отловился. У меня еще не было достаточного там опыта. Несколько шнурков поймал, по-моему, тоже на Инквизитор в такой расцветке. Ну, в общем, немножко мы здесь уже доработали с компанией Рыбацкий рай. И в скором будущем появятся вот такие вот воблеры. Вернее, воблеры в таком цвете с более динамичной картинки я просто не видел от других расцветок. Вот такая штука, вроде бы очень простая, но, как мне кажется, будет тоже у нее определенная фишка в определенных условиях. Особенно тогда, когда щука перебирает размерами. Видите, как все кажется в какой-то мутной воде на большом расстоянии. Хоп, что-то одно меленькое вроде. Здесь также, да, разбито. Здесь несколько пятен, разбиты друг от друга каким-то расстоянием, которое должно, по идее, быть пустым в глазах хищника. Ну, я так надеюсь, по крайней мере. Так что вот такая вот расцветочка от магазина Рыбацкий рай и компании Strike Pro будет в продаже в ближайшем будущем. Сегодня не использую, поскольку глубины у нас штатные около 3 метров. Рыба очень пассивная, и вот на Max Squad я доставил, при том, что он ныряет прилично глубже Монтеры, вот таких 2 тяжеленных гака, чтобы он буквально пахал дно. Тогда зарабатываю какие-то результаты. А вот этого красавчика сейчас погоняем, попробуем. Есть. Есть, да? Да. 3-3 и такая, ух ты, елки. Виталий, дай бог не сойдет. Ой-ка, по крайней мере. Я просто кайфую. Иди сюда, моя малышечка. Это должна быть чуть побольше предыдущих. А может и... Ух ты, или она под допингом, или... Слушай, прям офигеть просто. И как тебе ингулец, Виталик? Кто там поднимается? Кто поднимается? Смотри. Ой, это не, это красавица. Это хорошая фоточка.
Да тоже такая, 2 с чем-то, наверное. Да, где-то так. Ну такая сильная. И в шахту. Да. Сейчас, секунду, я быстренько ее либриком возьму, пока она спит еще. Секундочку. Ёлки. О, хорошая. Да нет, да, такая, трошки поболее. Крокодильчик. 3-3. 3-3. Давай работать дальше. Где там утонула? Ух ты, елки, как она глубоко взяла. О, тихо, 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 только не начинай. Тихо. А, он почти отцепился. Да, этот Чуть-чуть есть. зажало. Вообще не поврежденная. Фоточку, пожалуйста, и водичку. Крокодил. Здоровый крокодил. Чик. Кто у нас идет водичку? Как бодро. Да, бодренько пошла. Есть такое дело. Да. Це меня Леха Дудниченко посадил. Опа, есть. Блин, ну мультом оно, я не знаю. Ну, с тормозами фиг поймешь, что происходит. Надо поющий фрикцион поставить. Ух ты, она неплохая, походу. Да, смотри, веселая щука. Не слышно, как работает фрикцион просто, а щука-то веселая. Ну. Смотри, какая. Сейчас, где этот либрип? Ага. Сейчас, секундочку, чтоб она не этот самое. Давай, поднеси до меня я. Умничка. Ай. Ух ты, смотри какая. Красиво. Ну да. Красиво. Такая поддульник. Виталик, надо фоточку. Ты понимаешь, это было вот на это, только ну, я не люблю, вот, не люблю кастинг, но сделаем толково. Сделаем толково, но кастинг не люблю. Хорошая щучка. Друзья, щуку на кастинг мы поймали. Смотрите какая. Ух. За двушечку точно. Да не все какие-то такие в районе 2, 2200, где-то может 2300 какая-то одна была. Смотрите, какая пасть у нее. Ух. Так, и она уходит у нас. Лови, красота. Бульк, и все, нету щуки. Чик. Итого у нас, Виталик, 4-3. Твичинг. Друзья, вот такая у нас получилась рыбалка. Рыбу свою нашли. Рыбу нашли хороших размеров, качественную. В принципе, получилось очень интересно. Были холостые удары, была пара сходов у меня. Как тебе, Виталик, рыбалка? Да, сегодня интересно получилось. Главная рыба вся была хороших размеров. Последние вообще такое прям сопротивление подарили. Просыпаться немного началось. Ну, сейчас 13 часов дня, ну, буквально чуть ли не полдень, можно сказать. Да, еще вроде бы рыбачит, но мы так уже крепко продрогли. Потому на таком достаточно крутом, по-моему, результате, как для середины ноября, для нашей реки, будем завершать нашу рыбалку. Джек твичинг. Виталик под конец рыбалки начал уже твичить, да? Да. Так что вот такие дела, друзья. Виталик, еще хотел спросить, как тебе наш ингулец? Очень интересная речка, формат такой достаточно узкая, ну очень много рыбы. Достаточно много видели сегодня в эхолот, становились, и поклевки были с эхолота. Много мирной рыбы есть. Очень заинтересовало. И в таком формате речек небольшого формата я еще не рыбалил, ну мне понравилось. Очень нам помогал эхолот. Буквально вот нашли на эхолоте рыбу, встали, получили свои поклевки. То есть, ну, штука очень полезная и очень, наверное, все-таки нужная. Всем большое спасибо за внимание. Всем ни хвоста, ни чешуи. И до скорых встреч. Ну все, вроде бы нормально. Да. Сейчас давай туда попробуем, трошки кинем. И пойдем.
Выедает все, да? Да, они проглоты капитальные. Большие щуки. Съедят всех. Воблеры только не хотят есть. Воблеры только не хотят что-то есть. Она. Ух ты! Вот это, ух ты! А, я тащусь! Виталик, да ну такая, как всегда, походу, ну удары такие, да. Ты видишь, мы просто не там были. Ой, ёшечки, ух ты! Это походу, нифига себе! Ого, это трошки побольше, да? Ух ты! Не, такая же. Чуть-чуть, может, там на 100 грамм какая-то где-то. Кайф, просто кайф. Да, кто-то уже сезон закрыл и сидит дома. Ай-яй-яй, красота ты моя. Щось там такий зацеп якийсь херовий. Шнур десь під веткою пішов. Це ще не хватало. Вот тебе и без эхолота. Да, ну. Есть? Ух, тяжелая что-то. Виталик, сейчас. Секундочку. Хорошая? Ну так, прям. GoPro, снимай видео. Ёлку твою. Где пацак? Да, сзади тебя. Да, хорошая. Красавчик. На джиг? Да. Хоть бы там воблер не ушел. Давай. О, так это сегодняшний бигфиш, походу. Да, походу. Не вижу. Разворачивай. Это трёха. Заводи. Заводи. Завел. Она не влазит. Вот это рыбёха. GoPro ты О, да, это сегодня снимаешь. Это за трёху. Я ж тебе говорил, у тебя сегодня все шансы были. А я, блин, долбусь зацепом. А ты не отцепился? А? Не отцепился? Не. Я там что-то так мертво сел вообще. Просто жесть как мертво. Так почти под лодкой взяла. Ага. Тут сетка, еще не могу. Нам надо трошки вперед пройти. GoPro, стоп видео. Да, тут даже, я так думаю, чуть за 3, наверное. За 30, да. Да там почти под 4 пишу. Да, где-то так.
Ну, за тройку явно. Да. Мне кажется, ближе к четверке. Четверки ближе. Ну, давай. Так качнешь так, чтобы она красиво пошла. Смотри, какой кабан. Вальяжненько. Вальяжненько. 4-3, 6, 3, потом 6-4. 10 хвостов. Так Да. размер какой? Да, считай, ты после этого еще 2. Да, 6-6 и я, получается, еще одну. Ой, кайф. 10 хвостов и все 10 хвостов, достойные. ну, вот одна мелкая Ну была, да, а то одна такие. попалась, вот все сейчас там меньше. Да. Короче, Хотя вроде и пассивно берет. и пассивно, да. А прикинь, на выход попасть. Да. А сейчас он будет. Сейчас он еще будет.